Продолжаем эфир на радио «Спутник Кыргызстан». Меня зовут Тимур Усмонов, рядом Талия Князева. Наташа, рад тебя приветствовать. Привет, Тимур, и здравствуйте, дорогие радиослушатели. О борьбе с контрабандой, о вопросах Кумтора, об инвестициях, о многих других вопросах сегодня в нашей студии мы беседуем с министром юстиции Кыргызской Республики. У нас в гостях Аяз Баетов. Аяз Батыркулович, здравствуйте. Здравствуйте. Рады вас Добрый день. приветствовать в нашей студии. Также рад приветствовать. Начнем с недавних событий. В своих выступлениях ранее вы говорили о необходимости ужесточения наказания за контрабанду и о необходимости закрытия лазеек в законах. И вот 14 июня был подписан закон об ужесточении наказания за контрабанду. Расскажите, пожалуйста, что получило толчком для таких кардинальных мер, и раскройте, пожалуйста, немножко содержание данного закона. Ну, Добрый день еще раз. По вопросу. Вопрос у нас действительно самый актуальный. Буквально на днях это у нас появилась в нашей повестке именно в том ракурсе, что мы можем это говорить в СМИ. До этого мы это особо и не выходили, не говорили, потому что мы очень надеялись, что закон подпишется, он вступит в силу, и после этого мы будем готовы его комментировать. Ситуация очень простая. В законодательстве, я не думаю, что это умышленно, но так или иначе были некоторые лазейки, которыми очень активно у нас пользовались контрабандисты на протяжении очень долгого времени. Да? И почему это к Минюсту относится? Потому что еще до назначения на должность я с этим проектом законов уже ходил, выступал и рассказывал. Там все очень просто. Так интересно получилось, что в нашем законодательстве, я не думаю, что в других странах так часто это можно найти, была закреплена норма, что если ты занимаешься экономической контрабандой, но тебя поймали, то ты просто оплачиваешь пошлины в двойном размере и идешь дальше. Вот я простыми словами скажу. Вот такая норма была. Причем, если раньше она была для бытовой контрабанды, мы могли это понять, то последние 5 лет она, или 7 лет, эта норма была уже для всех видов контрабанды. Это, то есть, включает и особо крупный размер в составе ОПГ, в составе группы по предварительному сговору, с применением насилия, с применением должностного лица, положения, да. Все эти тяжелые составы, они прощались, если ты просто оплатил. Двойную пошлину. То есть тебя поймают из 20 случаев один раз, да, ты заплатил двойную пошлину и пошел домой. Такая ставка получается, да. Выиграет или проиграет. Да, и это было неправильно, потому что контрабанда, я всегда это говорил, это особый феномен. Это не просто преступление, это преступление, которое всегда сопряжено с коррупцией должностных лиц. Она провоцирует устойчивую коррупцию, ослабляет границы. Контрабанда создает так называемую пористость границ. То есть, если это бытовая экономическая контрабанда, этими каналами можно все перевозить. Там, от оружия, наркотиков до людей. Поэтому вот эти лазейки, они использовались, и мы, как только я пришел на должность, мы очень с командой постарались ее закрыть. И вот буквально я вам до эфира говорил, у нас День юриста на этой неделе в стране, 95-летие Минюста. Я благодарен всем коллегам. Рабочая группа была в Минюсте, которая этот вопрос вела и довела до конца. Теперь мы внесли изменения в Уголовный кодекс. Эти лазейки, они закрыты. Там еще ряд других лазеек. И теперь мы считаем, что с контрабандой можно будет бороться более жестче. Это почему контрабанда опасна для Кыргызстана, мы все понимаем. Я не буду туда уходить, это всем понятно. Да, а какие меры появятся новые для того, чтобы контрабандистам было уже неудобно, мягко скажем так, заниматься своим делом? Первое, это то, что они не смогут сейчас легко избегать ответственности. Вот этой лазейки нет уже, когда ты заплатил штраф, пошел второй раз делаешь. И следующая мера такая, она довольно жесткая, ее предложили наши коллеги в рабочей группе Минюста от других ведомств. Это то, что теперь автотранспорт будет считаться орудием преступления. Преступление, да. По сути, оно так и было, то есть это было как бы априори сделано на уровне пленума суда, на уровне других норм УК. Если ты что-то используешь для преступления, это и есть орудие. Но в определенной, ситуации юристам нужно выпячивать какие-то части вопроса. И вот здесь наши коллеги из других ведомств предложили нам сделать так, чтобы автотранспорт уже был орудием преступления в контрабанде прописан. Почему я это говорю? Потому что заметили такую тенденцию, что очень много людей занимается контрабандой на разного рода транспорте. Их арестовывают, они платят там, если небольшая бытовая контрабанда, что-то там, маленький штраф, спокойно идут дальше занимаются. И поэтому вот еще такая вот мера есть, что теперь автотранспорт до выяснения обстоятельств будет под арестом. Вот такая ситуация. Я читала, что президент подписал закон, согласно которому конфискуется вообще автотранспорт контрабандиста.
Так точно, но я бы хотел сразу, вот многие паникуют, сказать так. Конфискуется, если собственник знал, что его транспорт используется для контрабанды. К примеру, вот Джор Кенеш, уважаемые депутаты, по-моему, Дастан Далбаевич, он задал такой резонный вопрос. Я потом коллегам даже говорил, вы бы объясняли почетче. Если человек летит самолетом, там, аэрофлотом, да, Мгм. что делать, если он на этом самолете прилетел с контрабандой? Конфискуется только то, что использовалось, тот транспорт, который использовался собственником специально для контрабанды. Ага, ну то есть, если поймали контрабандиста, выясняют, на него ли оформлен этот транспорт, и если на него, то, собственно, транспорт конфискуется. Да, Но у нас в стране, вы сами знаете, да, что у нас машины на человека оформляются да, нечасто, да. что продаются у нас машины Ну, посредством доверенности и так но далее. здесь есть тонкость. Мгм. Конечно, я думаю, большинство автотранспорта будет выходить, не будет конфисковано, потому что каждый раз вряд ли собственник сам ездит. Но до решения суда она будет находиться под арестом. Мгм. То есть ты уже рискуешь не потерять машину, но полгода или 4 месяца машина будет на стоянке. Мгм. Вот такая вот превентивная мера была предложена, повторюсь, это не идея была Минюста, наша идея была именно лазейки, но другие коллеги включились, предложили это, мы поддержали. Ну, то есть и теперь, помимо того, что невозможно будет просто заплатить там небольшую сумму денег, у контрабандиста отберут машину, ну, по крайней мере, на какое-то время, Время. а что с ним еще будет? То есть его будут Уголовно, сажать, это уголовное конечно, наказание. уголовная ответственность. Теперь он уже не избегает, как вот ранее было. Понимаете? Это парадоксальная ситуация была. Вот просто представьте, вот я помню, и какое сопротивление мы прошли, когда вот мы этот законопроект вели. Наверное, когда-нибудь я вот расскажу у нас. То есть мы Мгм. столько прошли на всех уровнях сопротивления, хотя вот первые лица поддерживали законопроект, вот на среднем уровне мы такое сопротивление никогда не ожидали, да? Я от тех получили, от кого не ожидали. Мгм. Там парадоксальная ситуация. Представьте себе преступление, группа лиц, включающая должностных лиц, с использованием должностного лица, даже с применением насилия в отношении должностных лиц, оно закрывается простой уплатой. И там даже такая норма была, что раньше это была норма, излагалась так. Дело можно было закрыть, если там нет других составов. Сейчас, если в этом действии, вот я описал же, писать группу лиц, Мгм. это все. Есть другие составы, там коррупция и так далее, дело все равно можно было прекращать. Да. Мгм. Поэтому, я думаю, это большой такой превентивный эффект. Это такой показатель, что все, теперь уже лавочку так прикрываем. И дальше, конечно, надо работать. Этого недостаточно. Надо еще другие меры делать. Слушайте, а еще такой вопрос. Это работает только если контрабандиста поймали с поличным? Потому что у нас в последнее время участились сообщения о том, что на границах у нас находят туннели. Да, сколько у нас? 3 или 4 тоннеля там за 2 Да. месяца нашли, что ли, что-то такое. И вроде понятно, что через этот туннель, скорее всего, контрабанда проходит в соседнюю страну, но человек же не проходил через этот туннель с Да. контрабандой в тот момент, когда тоннель нашли. Это как вообще будет квалифицироваться? Ну вот я это тоже хотел сказать, что одно из направлений сопротивления вот это было. Нас Ага. очень сильно пытались сузить до пунктов пропуска. А мы говорим, Ага. какие пункты пропуска? Там в туннелях Мгм. люди пробегают, да? Поэтому здесь в вашем вопросе два момента. Первое. а, Я хотел бы сказать, что Минюст все-таки это юристы. Мгм. Мы не ездим в поле, там, мы не ловим людей, да? Вообще многие удивляются, почему Минюст этот вопрос вел. Ну, наверное, потому что у меня законопроект был, идеи были, да, и добровольцев там, инициаторов других особо не было, да. Второе, конкретно по вопросу. Если есть возможность доказать, что документ, что товар действительно контрабандный, то независимо от того, что момент пересечения, можно и потом Ага. с этим работать. Если мы можем доказать, что это действительно контрабандный товар. Или предметы там чего-то, я не знаю. Давайте также продолжим о недавних событиях и новостях. В СМИ также были сообщения о том, что Минюст проводит работу по возвращению так называемого суверенного юрисдикционного иммунитета. Давайте раскроем термины сразу же для наших слушателей, что такое юрисдикционный иммунитет и почему возникла такая необходимость. Мгм. Здесь тоже очень такой спорный вопрос. В общем, обсуждаем такие очень наиболее спорные Ага. вопросы, мне кажется. Я буду объяснять так простыми, да, словами. Давайте. Вот тоже парадокс, да? Единственная страна в СНГ и вообще единственная страна, которую мы смогли найти там в Европе, там, мы не смогли найти там все страны в Африке, но говорят, где-то в Африке, в Азии, в Латинской Америке это есть. Нигде нет такого, чтобы страна наперед отказалась от юрисдикционного иммунитета. Что это? О чем это? Это, предположим, ситуацию. Я государство,
вы компания, там, транснациональная какая, любая. Мы заключаем договор. Если мы друг с другом не согласны, мы идем в суд. Какой? Вопрос, да? В наш суд или международный? Если вы любую другую страну позовете в международный суд, они скажут, не имеете права. У нас есть суверенитет, будем рассматривать дело здесь. Или должно было быть отдельное соглашение между нами, чтобы идти туда. И у всех стран это есть. Кыргызстан почему-то очень много лет как отказался от этого. То есть дал открытое, предварительное согласие на отказ. Или предварительно, открыто отказался от суверенного иммунитета. И поэтому на нас был шквал судебных дел. Я не буду назвать дела все, но вот один пример, самый такой, один из показательных расскажу. Это даже не инвестиционные дела, это обычные гражданско-правовые сделки. Министерство финансов у нас заключает договор с какой-то индийской компанией. Название не буду говорить. Хотя можно уже давно уже. Free Balance, да? Уже много лет прошло, лет 10. Обычный гражданско-правовой договор касательно автоматизации, там, казначейства, что-то такое в этом роде. Но те не справились с работой. Что происходит? Естественно, заказчик разрывает договор, там, предпринимает шаги. Но в этой ситуации, когда у нас нет суверенного иммунитета, мы единственные отказались от этого. Те одним имейлом имеют право начать международный арбитражный процесс. Одним простым имейлом. Мгм. И вот я вам не буду долго рассказывать. Даже до начала суда мы потратили там 20-30 миллионов сомов на юристов. Даже суд не начался. И многие компании это использовали как давление на страну. Имейлом начинаешь суд, давишь на страну, потому что ты десятки миллионов тратишь на юристов, то ли ты будешь договариваться. И это, конечно, неправильно. И недобросовестные инвесторы начали этим пользоваться. И когда мы изучили это все, это тоже вот несколько лет мы с этим проектом ходили, мы просто сказали, почему этого нет в Казахстане, в Узбекистане, в России, там, во всех странах, а у нас есть. Значит, это неправильно, тем более у нас столько проблем. И мы вот статью 18 закона об инвестиции поменяли, некоторые другие законы поменяли, чтобы страна имела какую-то защиту. Мгм. Потому что, понимаете, вот десятилетиями от этого выигрывали только группа юристов, которые занимаются международными вопросами. Потому что или их наймут, чтобы защищать страну, или их наймут, чтобы атаковать страну. Я вот хотела здесь уточнить. Да. Смотрите, предположим, возник спор между государством и какой-то международной компанией. Государство не всегда может быть правым, да, давайте прямо говорить. Конечно. Но если суд будет проходить на территории этого государства, и суд будет этого государства, очень мала вероятность, что государственный орган этот суд может проиграть. И, скорее всего, виноватой останется в любом случае компания. Но ведь так у нас устроено, давайте уж прямо говорить. Это ведь немного несправедливо, видимо, поэтому мы в международные арбитражи ходили, чтобы была какая-то объективность. Вы правы. Один из аргументов, почему нужно было отказаться, это приток инвестиций. Мгм. Но вопрос, что в Кыргызстане больше инвестиций, чем в соседних странах? Вот просто вопрос. Нет. Значит, аргумент о том, что это привлекает инвестиции, отпадает. Второй аргумент насчет справедливости, эффективности и так далее. Дело, куда они идут. Международная арбитражная система, это тоже, я не скажу сомнительная, но очень дискуссионная площадка. Десятилетиями все развивающие страны, которые вначале забежали в эту систему, начали выходить. Латинская Америка, та же Российская Федерация, изменение Конституции тоже затронуло частично из-за этого, потому что та система еще более несправедлива для развивающихся стран. Повторюсь, это вот моя любимая тема, я могу долго там рассуждать, но упрощенно скажу. Там суд не работает, как наш суд. Это не означает, что там судья такой хороший сидит и что-то решает. Там другая логика, там есть ряд принципов по защите инвесторов. Если ты их не выполняешь, ты уже виноват автоматически. И развивающиеся страны всегда там проигрывают, чаще всего. Мгм. То есть та система тоже сомнительная. Следовательно, и здесь, то есть я не буду туда входить, и поэтому сейчас сам ООН и все другие комиссии меняют систему. Уже многие страны выходят из этого, потому что там тоже проблемы. И самое главное, последнее, если хороший инвестор, и у нас хорошие отношения, хотя бы в начале, мы можем сделать письменное соглашение, что идем в международный суд. И тогда мы с радостью пойдем. Но не так, что из обычного договора одним имейлом начинают дело, и ты просто тратишь миллионы до суда еще денег, и это используется как давление от недобросовестных инвесторов. Вот. А как вы определите, на первый взгляд, это хороший инвестор или нехороший, добрый или недобрый? Как, по крайней мере, у нас будет право заключить соглашение. Нет Мгм. соглашения, мы не идем в международный суд.
Если есть соглашение, мы пойдем. Это во всех странах, так повторюсь, да, это мы были просто вот белые вороны в этом отношении. То есть мы Да. априори в любом случае шли в арбитраж. Теперь Да. это только по соглашению. Ну, там, честно говоря, вообще комедийная ситуация была. Там вот я видел юристы, они мне смеялись, рассказывали, наши вот там с Лондона, с Нью-Йорка юристы. Они говорят, вообще странные грызы, они говорят. Сами понаписали в законе вот так вот. А потом, когда мы начинаем судиться, говорят, в каждом арбитраже у нас год уходит на оспаривание юрисдикции. В каждом вот у нас мы тратим миллионы долларов. И в конце, говорит, после первого года суда всегда суд говорит, хорошо, вы все правы, но вот ваш закон, статья 18, говорит, что вы отказались. То есть мы в суде говорим, мы не отказывались, а те интерпретируют так, что вы отказались. И мне юристы смеялись, говорят, ну зачем мы каждый раз деньги тратим, если у вас в законе так написано. То есть вроде правда на нашей стороне, но наша же норма закона не А я позволяет говорю, нам одержать а вы победу. такие интересные, вы годами зарабатываете. Мгм. Одни и те же аргументы из суда в суд таскаете, даже не надо придумывать, да? В конце проигрываете, еще и ни разу не предложили нам менять закон. Понятно. Да, и С вот другой мы сейчас стороны, наконец зачем это им поменяли. делать? Мгм. Знаете, когда речь заходит о различных международных судах, вы привели пример, который раньше был неизвестен общественности, но понятно, что сейчас прямая ассоциация с международными судами у наших людей ассоциируется в первую очередь с Кумтором. Несколько месяцев назад сообщалось, что вы представляли Кыргызстан в Нью-Йоркском суде по делу Кумтора. Как это происходило? Очень интересно узнать детали и как было дело. Ну, Министерство юстиции получило официальные функции где-то в декабре Мгм. касательно представления интересов в международных судах. И когда я присоединился, конечно, одним из самых тяжелых процессов был процесс в Нью-Йорке. У нас было несколько процессов. Было в Онтарио в Канаде, в Стокгольме в Швеции и в Нью-Йорке в США. Но самый тяжелый процесс, когда я присоединился к команде, это был процесс в Нью-Йорке. Почему? Потому что через этот процесс у нас ограничивались поставки, ограничивались банковские финансовые расчеты. В общем, страдала производственная деятельность огромного предприятия. И мы, конечно же, то есть тяжелая была ситуация, тяжелые испытания, мы прям, помню, работали. Одна из больших проблем, которая перед нами стояла, на нас почти что наложили штраф $1 миллион в день. Из-за собственных ошибок или отсутствия опыта, так назовем. Мы еле-еле это исправили в последний момент. И потом мы подали ходатайство о прекращении процесса за отсутствием юрисдикции и так далее. И чтобы наше ходатайство рассмотрели, нужно было ряд действий сделать. И одно из самых тяжелых это было так называемый допрос представителя государства. То есть Мгм. перекрестный допрос представителя государства. И в то время такая задача была поставлена перед нами. Честно скажу, я не хотел особо. То есть я долго не хотел, рассматривались разные кандидатуры. Ну, во-первых, это очень дорого. То есть нанимать эксперта, мы же, не только я был, несколько экспертов по более таким менее важным вопросам. У них оплата довольно серьезная, десятки миллионов сомов. И самое главное, что представитель государства, если ошибется в словах или в позициях, то это прямой вред государству, да? То есть это приведет к банкротству компании Кумтор. И тогда долго искали, несколько кандидатур было, я особо не хотел, потому что только пришел. Ну, все равно потом поступило поручение, наверное, слова министра юстиции будут более весомыми, тем более я был уже в теме, и мне сказали идти и представлять. Мы готовились, это где-то был, если на английском языке, то это 8-9 часов чистого времени перекрестного допроса. Если на русском с переводчиком, то это более недели надо, каждый день по 8 часов, более опасно, да, поэтому я провел это на английском, онлайн, кстати, мы не ездили, это было все онлайн. Мгм. Очень тяжелое такое испытание было. Почему? Ну, потому что ты не можешь лить воду, так упрощенно скажу. Ты не можешь придумывать что-то, отвечать. Если ты это будешь делать, придумывать что-то или говорить какие-то несоответствующие вещи, или отвечать пространно, то сторона она просто попросит другого представителя у суда. Ну, по причине, что человек не готов, и наше ходатайство о прекращении процесса будет дальше откладываться. Поэтому приходилось отвечать на прямые вопросы прямыми ответами. Естественно, перекрестный допрос ведется очень высокооплачиваемыми, самыми дорогими юристами в мире. И ты должен отвечать на все аспекты действий госорганов. Как здесь все происходило. Ты даешь показания под присягой. То есть ты не можешь придумывать, ты не можешь увиливать от ответов, ты не можешь
как я сказал, там, говорить то, что не относится к теме, да. Мгм. Это тяжелая работа была, но благодаря подготовке мы смогли пройти, и неплохо. Вот 8-9 часов у нас был этот допрос. Э, Там много было вопросов. Конечно, очень сложно отвечать на всякие юридически подготовленные моменты касательно того, как и почему вводилось внешнее управление в многомиллиардной международной компании, да. Но результат не очень хороший получились, потому что после этого наши юристы у нас выстроилась хорошая логика, и они сразу же заявили представителя государства на следующий этап. То есть у нас до этого там не было этого. Но из-за того, что хорошая логика ответов прошла, перекрестный допрос прошел отлично, тут же заявили на следующий этап. Поэтому, ну, честно говоря, вот сейчас я понял, что словами объяснить это чуть сложновато. Наверное, вот я уточнюсь у коллег в Америке. Если с конфиденциальностью будет, ну, более-менее, хотя бы какую-то часть видео, может быть, сделают там, Мгм. пост, наверное, там. Ну, если подытожить, Да. какое значение для нашей страны имел тот процесс в Нью-Йорке, Нью-Йорке. что мы в итоге получили? Ну, во-первых, вот Минюст, я, как сказал, занимается международными делами, мы сейчас все дела приостановили. Это уже хорошо для нас. Мгм. Мы свою работу сделали, мы в другие дела не лезем. Значение хорошее, потому что мы там отбились, и там мы начали контратаковать. Ага, То есть переломный там момент. же, получается, мы отбились, и рассматривалось уже наше ходатайство о прекращении. Это единственный момент, где мы атаковали. В юридическом поле, да, все остальное как бы наоборот. Поэтому интересный такой опыт был. Слушайте, вы о вопросах заранее не знали ведь, получается? Как вы готовились вообще? Там, конечно, вопрос ты не знаешь, но когда судья Нью-Йоркского суда выдает там ходатайство, там было одно и дополненное, там есть такая широкая сфера, описывается около 20 широких сфер, и ты должен знать все. То есть, если ты будешь говорить, повторюсь, они на это и надеялись, что ты говоришь, я не знаю, там, я спрошу. Они говорят, все, хорошо, нам нужен следующий представитель. Мгм. И наше ходатайство о прекращении откладывается еще дальше на рассмотрение. И поэтому надо было готовиться, и там прям игры такие были. Вот. Участвует там человек 10 в этом суде, ну, в этом процессе, 11-12, по-моему, от суда, от канадцев, там, от нас. И любые вопросы они могли задать. Конечно, там чаще всего мне задавали юридические. Эта норма что означает, почему в эту дату была опубликована, это что означает, а это как регулируется. И ты понимаешь, что за каждым вопросом там уловка, да, чтобы... И Мгм. вот надо было осторожно отвечать. Мгм. Да. Ну, благо, по крайней мере, для нашей страны. Все кончилось Всё хорошо. кончилось А уже, с да. другой стороны, вы очень часто говорите о больших суммах, которые наша страна, видимо, а может быть и Кумтора, здесь не буду уточнять, тратит на как юридическую помощь, на экспертов, так и, в принципе, сейчас много критики идет по поводу многочисленных расходов компании Кумтор. В том числе сейчас актуален переезд в новый офис. Скажите, пожалуйста, как вы можете прокомментировать эту ситуацию? Стоило ли тратить такие деньги? Министерство юстиции имеет свою компетенцию. Это международные суды. Мы их, дай бог, приостановили. Надеюсь, прекратятся. Ну, Министерство юстиции еще служит с такой мостом коммуникации. Мы передаем там позиции от международных юристов. Конечно, мы открыто пишем, где мы считаем правильным, где неправильным, но передаем вот так вот. То есть свою позицию тоже имеем, но основное наше все-таки международные суды. Вот этот вопрос мы часто начали задавать сейчас вот и в парламенте, и где я был, вот знакомые тоже. Это вот кто сколько тратит, Мгм. это, конечно, вопрос соответствующих органов. К примеру, внешнее управление было введено там через ФУГИ, Минэконом, и о том, как работают внешние управляющие, должны знать в первую очередь они. Да? Там, к примеру, Минприрода, наверное, занимается вопросами там, состояния экологической, там, технической безопасности. Минюст — это юриспруденция. Мгм. Но что здесь важно? Вы знаете, что уже это объявлено, руководство государства направило там, счетную палату для проверки. Надо подождать результаты. Да? Я знаю, что внешнему управляющему господину Бельтурику сделали замечание или предостережение за то, что он не согласовал эту аренду офиса. И в этом отношении что я могу сказать? У Минюса своя сфера, но мы понимаем, что у внешнего управляющего тоже своя сфера. Вообще, если по законодательству, то, что я вот под присягой говорил в Нью-Йорке, да, внешнее управление вводится только для двух вещей. Первое — это эффективность производства, она не должна падать, там, непрерывность производства, Мгм. да, производственный процесс. Второе — это безопасность, там, либо людей, либо экологии, там, сотрудников, да. Вот эти две вещи основные. Там, развитие бизнес-идей, там, благотворительность, улучшение офисных условий — это, по сути, не входит в сферу компетенции внешнего управления, да, и
Когда мы такие вещи видели, конечно, я обозначал, мы докладывались там, руководству неоднократно, да, и устно, и письменно. И, наверное, не мы одни обозначали или ставили вопросы, и как совокупная реакция, наверное, и направлена делегация там счетной палаты. И давайте подождем результаты, там будет все видно. По сути, я повторюсь, я всегда это говорю, да, у каждого госоргана есть своя функция, у каждого субъекта своя функция, все должны четко, ясно этим заниматься, ничем более. Мгм. Ни больше, ни меньше, только своим надо заниматься. Вот. Поэтому у Минюста это международные дела. Мы не лезли там, национальный судебный вопрос, там, расследование, это все не наше. У нас Нью-Йорк, Онтарио, Швеция. А офисы, пусть вот тут другие прокомментируют. Конечно, здесь вопросы задали уже, вы знаете, вот реакцию руководства страны. Будем ждать результатов Да, проверки, будем ждать, скажем да. так. Все равно хотелось бы задать такой вопрос. Недавно мы тоже беседовали с представителем, собственно, главой нашей пенитенциарной системы, главой службы исполнения наказаний. И, в принципе, по его словам, реформы требовались давно, и сейчас, наконец-то, выделились деньги на то, чтобы они уже пошли более активно. Но что касается каких-то внутренних дел, да, то, по его словам, вот он нам прямо сказал, что пыток нет, например. Вопрос о пытках там у нас не стоит. Мгм. Что Влияние криминала влияние на контингент тоже никакого абсолютно нет. То есть Да, внутри у нас все и хорошо. вопрос радикализации тоже не стоит. У нас даже на сайте мы опубликовали в качестве новости. При этом депутаты в Джугурку-Кенеше этот вопрос активно все равно обсуждают. Джинар Акаев недавно сказал, что по сути, в тюрьмах все в пенитенциарной системе криминал контролирует, и что человек, который туда попал, а зарекаться от этого нельзя никому, насколько мы понимаем, полностью находится под контролем, вплоть до того, что он не может пойти там спокойно помыться, да, без разрешения каких-то авторитетов криминальных. Вот этот вопрос тоже вам адресовали. Прокомментируйте, пожалуйста, и для нас его тоже. Мгм. Ну, если руководитель службы исполнения наказания был у вас на интервью, мне интересно посмотреть его интервью, какие позиции он занимал. Тоже это, конечно, выясню. Но нельзя закрывать глаза на реальность. Давайте так скажем. Мы вот за последние 4 месяца, я благодарен тоже рабочей группе Минюста, там 2 заместителя министра, начальник управлений. Они ездили в женскую колонию, проверяли все дела, мужские колонии. И, конечно, мы тоже многое что увидели. Касательно выступления Джинара Акаева, ну, господин Акаев, он, во-первых, он смело выступил, давайте так скажем. Он выступил прямо, заявил позицию. Я могу сказать, что во многом есть правда. Мы не можем закрывать глаза на то, что в пенитенциарной системе довольно сильно и значительно влияние криминальной традиции, так скажем. И наша задача ее минимизировать. Вот буквально несколько недель назад мы тоже, это закрытая, конечно, информация, представили план реакции на вот эту ситуацию. Потому что после нашей поездки мы все это увидели, тоже почувствовали. Мы представили план нашего реагирования о том, что криминальная традиция должна снижаться, влияние ее, да, что мы должны людей удержать от вовлечения в эту криминальную традицию. Не только, кстати, в тюрьмах, да, и вне. То есть ОПГ – это проблема и внутри, и вне тюрьмы, да, и надеюсь, что мы скоро будем какие-то шаги предпринимать, но, повторюсь, здесь надо понимать, что проблемы есть. И одно из решений – это у нас это пробация. Вот многие не знают эту систему. Но Почему сейчас не знают? Знают. тысячи людей, да, не идут в тюрьму, а находятся своими семьями. Вот тысячи людей. Вчера у нас была встреча с UNODC, там приезжала госпожа Миттал, посол Ауэр был. И одна из вещей, которая озвучилась с моей стороны, я сказал, вот, мы это не принимаем во внимание, но мы тысячи людей удерживаем от влияния криминальной традиции. Да, это же хорошо. Вот они не идут в тюрьму, и у них рецидив менее 0,5%. А если мы посчитаем людей, которые побыли в системе пенитенциарной, попали под это влияние, у них, я уверен, рецидив намного выше. Для них это профессия уже. Уже, скажем да. так. Мгм. Поэтому нельзя закрывать глаза на проблемы. Надо их Нельзя решать. закрывать глаза на эту проблему. С другой стороны, знаете, у многих людей, которых родственники, может быть, попадали в места не столь отдаленные, они ведь прекрасно говорят о том, что, ну, слушайте, проблема наркотиков внутри закрытых учреждений, она есть, и наркотики Есть. там есть. Незакрытые двери, возможность криминальным авторитетам ходить с камеры в камеру есть. Отсутствие видеонаблюдения есть. Когда, простите, родственники звонят по мобильной связи, прямо находясь в закрытых учреждениях, это дает тебе полную возможность понимать, что
там можно это устроить. Скажите, чего не хватает? Не хватает законного какого-то обоснования оружия, опять же, от юристов, либо же это вопрос денег и вливания новых средств в реформу систем? Там целый ряд вопросов. Во-первых, действительно, сейчас они начали сильно менять свою инфраструктуру. И это первый шаг. Вот сейчас руководство службы исполнения наказания очень активно и эффективно работает над изменением инфраструктуры. Это первый шаг. Когда инфраструктура неэффективная или неправильно устроены тюрьмы, там будет пересечение разных элементов, понимаете? Их нельзя вот разделить, это сложно. Поэтому это первый шаг. Они над этим работают. Другие ресурсы, там, зарплатные, по оборудованию тоже очень важны. И по законодательству. Поэтому мы сейчас, вот я же сказал, мы предложили некоторые вещи. Там есть инфраструктурный момент. Там есть, кстати, такой момент, что нужно правоохранительный и охранный блок тоже, чтобы они были немного разделены. То есть, как бы вам объяснить? Тот, кто охраняет, он вообще не должен ни от кого зависеть. Мгм. Он просто, опять же, делает свою работу, да? Он не должен зависеть, например, от администрации тюрьмы напрямую. Или от администрации службы исполнения наказания. Да, он просто охраняет. Это не опасная ситуация, потому что насколько охранники будут в таком случае Предоставлены сами гуманны, себе. лояльны, да, по отношению к... Не, это не означает, что он там делает, что хочет. Здесь вопрос управления системного характера. Говорю, здесь сложно объяснить так вот, но инфраструктурно надо менять, системно надо менять, и ресурсы самое важное. Да? Нужны Мгм. ресурсы. Поэтому вот такие вещи, как пробация и другие вещи, это очень полезные. Мгм. И это поможет держать людей вне этой системы. Зачем их ломать? Надо их реинтегрировать. Да? Я, насколько понимаю, у нас сейчас предстоит какая-то прям программа, да, по внедрению пробации и в целом в юриспруденции по там, и цифровизации, и по внедрению новых систем более гуманных. Вот за последний год, за прошлый год, 14,5 тысяч человек прошли через систему пробации. То есть они уже не были в тюрьме. Уже хорошо. И мы увеличиваем все время категорию людей, которые подпадают под пробацию. Там, общественные работы вводим. То есть раньше как было? Кого-то ловят сразу туда. Мгм. Теперь нужно, чтобы не туда, а куда-то в другое, да, направление. И больше и больше людей попадает под это раз. Говорю же, вот руководство СИН сейчас сильно работает над изменением инфраструктуры тюрем. Это тоже очень важно, чтобы там были нормальные условия. Как вы сказали, чтобы, может, были проверяемые, контролируемые условия. Да, вот так. Мгм. Ну, раз уж мы заговорили о системе исполнения наказаний, значит, мы впрямую подошли к отношению между обычным гражданином и государством в плане правоприменения. Минюст создает службу юридической помощи, но ведь, насколько я знаю, у нас уже есть центры бесплатной юридической помощи. Скажите, пожалуйста, в чем отличие и с чем связана необходимость организации новой службы юридической помощи? Кстати, сегодня проходит у них акция, я знаю, вот в Центре юридической помощи. Они проводят акцию бесплатной консультации по всей стране. Да? Мгм. То есть это их сегодня тоже такой важный день для них. Проблема одна. Цифры хорошие, результат не очень. Вот такая вот была ситуация, когда я пришел. Почему? Это и предыдущий руководитель Минюста тоже обозначали, просто мы поэтапно с этим работаем. Да? Там, если посмотреть цифры вот этого центра, они тысячам людей помогают, но из них 90% это люди по уголовным делам, которым просто Мгм. нужен был адвокат, или у него даже есть свой адвокат, все равно на него выписывают адвоката и так далее. А сколько мы видим людей, которые не могут найти юриста, чтобы проконсультироваться. Конечно. Поэтому вот эта служба, она чуть на этих же ресурсах, которые есть, просто мы их переформатируем. Эта служба юрпомощи Минюста будет заниматься консультированием в каждом районе граждан по любым юридическим вопросам, и самое главное, перенаправлять их в нужный госорган. И, может быть, даже работать с тем госорганом. То есть не просто в уголовные дела, а, в принципе, весь спектр юридических вопросов будет доступен. И мы надеемся, что служба юридической помощи заработает уже осенью. Почему мы это делаем? Потому что вот новый закон о юридической помощи, он уже в 3-м чтении будет рассматриваться к принятию на следующей неделе. Вот мы надеемся на последней неделе работы парламента. И к осени у нас будет служба юридической помощи, которая будет широкое консультирование граждан делать и поддерживать их, даже если они судятся или спорят с другим госорганом. Вот так. Да. Насколько я знаю, ведь адвокат предоставляется человеку, то вот, собственно, и помощь ему со стороны государства, только если человек малообеспечен. Да, но здесь же идет речь о юридической помощи, не обязательно в судебном деле. Адвокат Мгм. это судебное дело. Но не у всех есть судебное дело. У людей проблемы с паспортом.
Мгм. с паспортным столом, с какой-то справкой, с каким-то договором с местным самоуправлением, да. Вот в этих случаях вот эти вот служба юридической помощи будет консультировать и мостом между гражданином и другим госорганом. Мгм. И они будут объяснять, что другой госорган должен реагировать, решать проблемы сразу, не доводя до судебных дел. А в суде мы готовы давать адвоката. Слушайте, было ведь масса акций. Я помню, даже была акция, в которой там, ну, грубо говоря, на каком-то транспорте большом ездили представители Министерства юстиции по регионам вместе с представителями других государственных органов. И вот они так вот консультировали Мгм. людей, ну, прям на ходу, по крайней мере, так об этом заявлялось. Насколько это вообще эффективность свою показывает? Вот честно. Честно, вот Честно. я сразу, когда пришел, и мы встретились с руководством, тех, кто доноров нашим, я сказал, слушайте, ну, давайте честно скажем, выглядит это красиво. Мгм. Ну вот представляете, приезжает автобус в один село, да, и он должен консультировать женщин, которые пострадали от домашнего насилия. И вот стоит ваш красивый автобус, И туда потянулись столик, женщины. и думаете, кто-то придет туда? Камеры там у вас, кто-то придет? Потом посчитайте, говорю, ресурсы, которые вы тратите, чтобы так вот ездить. Ой, ладно, это было в плане, я говорю, добивайте в этом году свои вот эти вот планы, но мы теперь будем работать через службу юридической помощи. Там будет чуть другой подход. Будет 40 кабинетов в 40 районах, и вот эти люди вот постоянно там. То есть человек будет знать, вот в этом кабинете, в каком-то районе, там, Ноукене, скажем, да, Узгейне, Токмаке, можно прийти, получить юрпомощь. Более того, этот человек будет обязан потом проконтролировать, как тебе эту юрпомощь оказали. К примеру, ты приходишь, говоришь, мне с паспортом проблемы, тебе объясняют, и говорят, ГРС. Потом этот человек, который там консультирует, вот эта служба юрпомощи, они будут звонить в ГРС и контролировать, вы дали паспорт или там решили проблему. И мне кажется, это даже дешевле и эффективнее. Я не хочу критиковать коллег, которые ездили на Понятно, автобусах. конечно, нет. Но я вы в поняли, целом, да, ситуацию, да? Конечно. Просто еще вот какой вопрос. Кто будет сидеть на местах? Потому что очень часто люди, которые сталкиваются с проблемами, они не идут к тем людям, которые живут с ними, например, ну, в одном районе, скажем так, да. Ну вот представляете, есть семья, мы знаем, насколько у нас развита, значит, постулат такой, наверное, традиция eliminate, да, и Мгм. если женщина сталкивается с домашним насилием, не знает, что с этим делать, и хочет, в принципе, обратиться, но если она знает, что там вот будет сидеть какой-нибудь ее знакомый, она в жизни ведь не пойдет об этом рассказывать, потому что знакомый расскажет мужу, а дома еще и сильнее попадет. Какая-то ротация, может быть, Да. предусмотрена, или как это вообще будет происходить? Ну, во-первых, надо понимать, что вот, с одной проблемой один госорган не справится. То есть Естественно, целый ряд. конечно, да. Вот сейчас, там, например, омбудсмен Атыр Болотбековна очень активно работает там, с вопросами там, гендерного насилия, защитой прав детей. Вот мы с ней ездили в женскую колонию, она там тоже видела много проблем. Да, и мы тогда с ней тоже обсуждали, я сказал, ни Минюст, ни омбудсмен сам не решит. Наша задача чуть-чуть других всех подтолкнуть. Я приду к вопросу, я вот логику объясняю. Да? К Да-да. примеру, даже вот по женщинам в тюрьмах мы выяснили, что были женщины, которых надо было отпускать, но там сотрудник, который проверяет ее дело, вовремя не отправил, судья не захотел, там прокурор не поддержал. То есть вот такое вот, да? То есть вся система должна работать. Теперь касательно этого вопроса. Если говорить о Минюсе, то у нас сегодня эти 40 комнат есть, но там сидят 40 адвокатов, ну, условно. А адвокат человек свободный, мы просто им предоставили комнаты сейчас. Некоторые из них хорошо работают, некоторые вообще вечно закрыто, его нет. Наш план, вот когда службу создаем, посадить там 40 госслужащих, и эти 40 адвокатов, они вместе будут. Госслужащий, он имеет административные обязательства, он будет сидеть больше, да, его уже можно контролировать. Адвокат будет там, по судам помогать, то есть вот такую пару, взаимоконтроль, это первое. Проблема в том, что сегодня туда вообще люди мало ходят. Хорошо, если она не может пойти в свой район, пусть идет в соседний район, но не в Бишкек. И ты не доедешь и не расскажешь. Понимаете? Нужно помогать там. В каждом районе должна быть комната. Но если не можешь в свой район, идти надо в следующий район. А вообще проблема домашнего насилия – это тяжелейшая проблема. Мы сейчас такие вещи страшные видим. Да? Ну, здесь все должны работать. Каждый госорган. Здесь люди, наконец, должны менять свою голову. Да? Вот, самосознание. Наверное, вот так. Мгм. Давайте перейдем к теме нотариата. Очень интересная тема, в частности, инициатива того, как загнать всех частных нотариусов в единую нотариальную палату и
организовать единую систему частного нотариата. На самом деле это очень популярная услуга, у нас довольно большой процент сделок проводится через нотариусов, и по городу едешь, там и нотариальные конторы, и частные нотариусы, которые работают поодиночке. Это очень распространенное дело. Инициатива Министерства по уравнению частных госнотариусов в создании единой нотариальной системы. Расскажите, как проходит решение, да, этой инициативы и какие реформы назревают, как эти реформы в системе нотариата повлияют на наше население? Вы ходили к госнотариусу? Конечно. А госнотариусу нет. Я Нет. ходила. Да. Ходили, да? И Мгм. где вы видели очереди? В частном нотариусе или госнотариусе? В государственном, конечно. А как вы да. думаете, почему? Бесплатный, потому что... Ну, цены ниже, а самое главное, что у них есть монополия функций. То есть ряд функций, там наследственное дело, наверное, Вот я как раз-таки да, по наследственным делам да. была, и мне показалось, что все люди, которые сидели в коридоре, тоже по этому вопросу там и сидели, собственно говоря. Да. То есть госнотариус обеспечен клиентами не потому, что он дешевле, а потому, что есть монополия Мгм. на ряд госфункций. Из-за этого очереди, из-за этого проблема, и надо открыто говорить, коррупционный риск. Да? Вообще, когда вот мы, когда рассматривался, я в частной сфере работал, в международной сфере, Минюс тоже, и когда пришел Минюс, мы собрались все вместе, вот поговорили, в каких направлениях мы будем идти. Да, вот в преддверии Дня юриста, мы поэтому вот и интервью тоже, да, у нас, спасибо Мгм. за приглашение, хотели какой-то итог промежуточный перед летним, да, периодом сделать. И одна из главных проблем, которую мы поняли, это то, что у нас паралич происходит в выполнении госфункций по некоторым направлениям. Есть паралич и госслужбы по некоторым направлениям. И самое главное, есть опасность коллапса госфункций. А это страшно. О чем я говорю? Государство должно выполнять часть функций эффективно. И если ты не можешь эти госфункции выполнить, потому что время идет быстро, ресурсов нет, ты должен отдавать их в частную сферу. Не бояться отдавать. Все страны так пошли. А у нас по многим направлениям, нотариат в том числе, осталась монополия. То есть логика такая, чтобы не было коллапса госфункций, государство должно отдать в частные руки эту функцию, но контролировать. Поэтому я считаю, что здесь не о том, чтобы нотариусов загнать в одну палату, а о том, чтобы им дать право работать по всем категориям дел, Мгм. по наследству и так далее. Но чтобы не мы их сильно контролировали, а они сами себя контролировали. Они же не могут быть бесконтрольными. Конечно. Нужно, чтобы и у них была организация. То есть эта организация будет сами себя контролировать. Если не можете контролировать, тогда будет государство. Но чтобы их поднять, их статус нотариальный, мы вот хотим, чтобы они были в одной нотариальной палате, как в других странах. Мы отстали, кстати, в этом отношении, в отношении реформы. И пусть у них будут все права по нас. Тогда вы будете выбирать, хорошо, или за 100 сом делать госнотариуса, или за 500, но без очередей там. Мгм. Но зато будет взаимоконтроль, эффективность и так далее. Да? Сегодня нам нужно отходить от госмонополии во многих сферах. К примеру, в суде кто-нибудь из вас выигрывал дело в суде какого-нибудь? Нет, честно говоря. Я, насколько понимаю, у нас в целом это очень сложно То сделать. есть, в стране. если ты выиграл, да, сложно, мало того, что сложно выиграть, начинаются проблемы, когда ты хочешь исполнить судебное Решение решение, суда. да? Поэтому я и говорю, вот мы сейчас уже, по-моему, повесили закон на опубликование о частных судебных исполнителях. То есть мы должны все время пытаться разгружать госсистему путем аутсорсинга госфункций в частную сферу. Вот судебное исполнение, нотариат, регистрация юрлиц и так далее. Везде нужно это делать. Судебная экспертиза. Кто это относится к министру тоже. Кто счастлив судебной экспертной службой? Там много тоже нареканий. Поэтому там тоже мы сейчас новый закон сделали, чтобы был аутсорсинг в частную сферу, а государство, пожалуйста, контролирует. Поэтому нотариат про это. Мгм. Понятно. И тоже многие не понимают, но кто понимает, поддерживает. Раз уж вы у нас Да. спросили, выигрывали мы какие-либо дела в суде, то ответный, наверное, вопрос. Мы знаем о том, что более 90% приговоров в нашей системе, они обвинительные. 98. 98 По даже. крайней мере, Ну, по по крайней последним мере, не данным, будем которые апеллировать мы, да, цифрами, но, скажем так, выиграть видели. у государства, и, в принципе, если, скажем так, на тебя подали в суд, получается, в нашей стране, то у тебя, скажем так, практически нет шансов. Тем более, что у нас система гособвинения, госконтроля, она финансируется государством. Что касается адвокатов, которых тебе предоставляет государство, мы знаем качество этих адвокатов. И в том числе правозащитники говорят о том, что у нас, ладно еще в Бишкеке,
Вот как раз-таки мы с вами говорили о периферии, о провинции, о регионах. Мгм. Там с адвокатами вообще очень и очень сложно, и люди просто стараются как можно меньше соприкасаться с государством в любых юридических вопросах и как-то решать их между собой. Скажите, пожалуйста, почему у нас сложилась такая ситуация не в пользу гражданина, скажем так, и что можно сделать с помощью вашего ведомства, и с помощью сотрудничества организации с другими ведомствами для того, чтобы все-таки как-то переломить эту ситуацию? А, вот такой, знаете, тяжелый вопрос, потому что за этим вопросом реальные судьбы. Вот вереница приходит жаловаться, и ты там такие вещи узнаешь. И что ты можешь с этим сделать, да? Здесь надо какие-то системные, не однодневные реформы. Конечно, вы имеете в виду сферу уголовного судопроизводства, да, Да. в первую очередь. Там вот такой вот обвинительный, тяжелый уклон есть, и там, если машина поехала, она вот просто едет вперед, да? Вот я уже говорил про омбудсмена, как она выступала недавно в парламенте и довольно серьезную критику говорила по адвокатам, по сфере уголовного судопроизводства, по следователям, по прокурорам. Там мне понравилось выступление и этого председателя комитета конституционного, тоже молодой, этот Медер Куаныч Алиев, когда он сказал, что как система начинает работать или какая-то защита, когда у человека есть ресурсы. То есть он может найти Конечно. адвоката там хорошего и так далее. А если простой человек, это вообще как бы Это практически невозможно. очень и сложно, а в страшно. периферии тем более. Да? Вот он, Медер Алиев, тоже очень хорошо это обозначил проблему. Здесь нужно несколько вещей, как всегда, вот инфраструктура, там, правовая культура и так далее, но и госорганы не должны бояться проигрывать. Вот, мне кажется так, в суде. Почему госорганы боятся так Ну, проиграть? не надо бояться проигрывать, да, вот мне так кажется, там, не надо бояться быть, не нужно быть все время победителем, да, в каких-то там взаимоотношениях, там, вот мне кажется, вот здесь как-то общая такая большая проблема, и поэтому вот эта служба юридической помощи, кстати, она поддержана руководством Кабмина, когда я презентовал, я говорил, смотрите, будет 40 кабинетов, у нас 40 адвокатов, 40 госслужащих, пусть они фасилитируют проблемы людей с местными госорганами. И пусть кто-то выступает на стороне граждан. Не только там омбудсмен, да, сейчас там, или какие-то правозащитники. Или там какие-то там, я не знаю, исключения, да, из госсистемы. Но вот профессионально вот эти 40 кабинетов, и они вот приходят к ним, условно там, Иванов или Асанов, он берет его и разбирается с госорганом на его стороне. Вот это обозначил. Вот служба юридической помощи Минюста, она должна этим заниматься, да? Ага. Фасилитировать и тех контролировать, и даже если надо давить, сказать, слушай, реши ты эту проблему, почему это ты должен быть абсолютно прав, а он должен быть абсолютно неправ. 98% случаев. Да. Слушайте, а что касается государственных адвокатов, здесь ведь еще тоже такой вопрос. Тоже мы слышим очень часто, что адвокаты, нанимаемые государством, то есть госадвокатов у нас, насколько я понимаю, прям такой службы нет, ни лучшего, а не качества, в том числе, потому что частные адвокаты дорого стоят, а государственные стоят Государственные адвокаты недорого. хотят быть частными, потому что сразу же за кабинетом следователя около какого-то ведомства они говорят, что, слушай, я, конечно, бесплатно, если хочешь со мной дальше работать, пожалуйста, моя ставка такая-то. И продолжай со мной или не со мной. И очень часто говорят, что именно на стороне следствия выступает тот адвокат, которого в критический момент, скажем так, ну, честно говоря, подсовывает государство человеку. Есть вообще какая-то надежда у нас или возможность или улучшить качество адвокатов, вообще представления людей в суде, или, может быть, как-то так поменять систему, чтобы сами юристы были заинтересованы в том, чтобы на самом деле представлять интересы человека? Ну, спасибо, Наталья, Тимуру, за острый вопрос. Он важный, особенно сегодня. Да, я сказал, вот день юридической консультации у нас проходит в Кыргызстане. Недавно приходил человек с Карабалты, парень, судится несколько лет там за наследство, по-моему. Потом говорит, я пришел к вам в кабинет, вот этот, где сидел частный адвокат, и он дал консультацию, потом говорит, если я буду представлять, вот, как вы сказали, там, 10 тысяч, еще и дело проиграл. И, конечно, там у нас были много вопросов. Здесь надо две вещи понять. Да? Первое, госадвокат, нет такой профессии. Это частные адвокаты, которые соглашаются работать с системой, да, с государственной. То есть мы частных адвокатов как на дежурстве держим, отправляем в суды. Это частный адвокат. Они идут по двум причинам. Первое, это просто делать деньги. Там хоть небольшие, но от государства падает за каждый процесс, им то по 1000, по 2 там. И это так называемый карманный адвокат.
Да. То есть, которые идут деньги, они там вот, иногда они даже не пришли, а их подписи стоят, он взял, получил деньги. То есть, есть вторая категория адвокатов, которые действительно пытаются помогать людям, то есть это называется пробоно адвокатом. Они говорят, да, мы там какие-то мелочи получаем, для них это мелочи, но они все равно из своих профессиональных побуждений идут, работают на государство, помогая людям, или практику нарабатывают так. То есть это добросовестный, хороший адвокат. И нужно сделать так, чтобы вторых было больше. Мгм. Поэтому мы повышаем и оплату, чтобы эту часть хотя бы тоже улучшить. И вообще надо повышать престиж и самостоятельность адвокатского сообщества. Вот мы ввели в первый раз день официальный адвоката в начале года. Чтобы для чего? Чтобы вот эта корпоративная культура адвокатов, самоконтроль, сами себя они контролируют, сами вычищают в карманах плохих, да, вот это тоже развивалось. Поэтому задача там создать им условия и привлекать вторую группу адвокатов, те, кто добросовестно хотят работать. Но, повторюсь, это все адвокаты частные. Просто часть из них помогает государственным, да? Мгм. Или из хороших, или из не очень хороших побуждений. К сожалению, так. А государство может просто отказываться от услуг каких-нибудь адвокатов, которые, ну, очевидно, видно, все время проигрывает дело, значит, он какой-то не очень такой, давайте-ка больше не будем его привлекать. Хорошо, что он проигрывает дело. Да. Нет, конечно, мы мониторим. Но, к примеру, когда доходит до отзыва лицензии, это уже не наша прерогатива. Мгм. Это, вот как у нотариусов мы делаем, вот, это вот самоуправляемое сообщество адвокатов есть, адвокатура. Но там тоже проблемы. К примеру, они очень долгое время не рассматривали жалобы на самих себя. То есть жалоба поступает на адвоката, а у них год не работала там, условно, комиссия. Там уже до смешного дошло. Я помню, пришел человек, он инвалид, слепой, оставил жалобу в Минюст на адвоката. Говорит, вот он так-то, так-то сделал, отзовите там лицензию. Мы, естественно, не можем отзывать. Мы отзываем лицензию на основе представления адвокатуры. Мы берем эту жалобу, отправляем к ним. Просто перенаправили. И те берут, нам отказывают. Говорят, он должен нам принести сам. Почему это Минюст? Я говорю, вы головой думаете? Мы же ничего не добавили своего. Мы просто написали, что вот человек слепой, он ошибся, там, может быть, да. Он не обязан знать. Он принес на Молодую гвардию, мы передали вам на Бакамбаева. Мы ничего своего не добавили. Рассмотрите. Нет, отказ. Когда я с руководством адвокатуры встретился, Билим Садлабековичем, я сказал, если вот это будет у вас продолжаться, это свидетельствует о том, что вы друг друга покрываете тогда. Вы не рассматриваете жалобы. Вот так вот отписками человека, все жалобы вот так вот какие-то не рассматриваете. Поэтому мы в закон написали так. Мы вам отдали самоуправление. Но если в течение 3 месяцев не рассматривается жалоба на адвоката, будет рассматривать комиссия Минюста. Конечно, огромная критика адвокатов из-за этого. Но это хотя бы им напоминание, что пусть ваш самоконтроль работает. Да? Не надо, потому что мы же видим жалобы вот эти все. Конечно. Это реальные судьбы, трагедии, да, из-за этого. Аяз Батыркулович, большое вам спасибо за продуктивную беседу. Позвольте вас поздравить с наступающим праздником, с Днем юриста, который отмечается 26 июня. И также вы работаете в юбилейный год, 95 лет со дня организации нашего юридического ведомства в стране. Напомню, в 1927 году был образован Народный комиссариат юстиции. Большое спасибо за беседу, всего вам хорошего и успехов в ваших начинаниях. Наталья, Тимур, вам большое спасибо за интересный разговор. И, пользуясь случаем, я хотел бы также поздравить всех юристов страны. И особенно, раз уж я руководитель этого ведомства, то в первую очередь я хотел бы отдельно поздравить коллектив Министерства юстиции и всей системы юстиции, всех подведомственных организаций за очень интересную, эффективную работу. Я надеюсь, что мы этот темп будем держать. И вот это 95-летие, это до конца года мы празднуем. Мы также будем в конце года подводить итоги. В общем, всех поздравляю и желаю успехов и им, и вам. Спасибо большое. Большое вам спасибо. Продолжаем эфир на радио «Спутник Кыргызстан». Оставайтесь вместе с нами.